В деревню Иван Петрович переехал не так давно. Почти полгода как жил в стареньком покосившемся домишке на самом конце деревни. Хотя и деревней назвать это место жительства можно было лишь с большой натяжкой. Всего жителей было 3. Федор Афанасьевич с внучкой Маруськой, да собственно и он сам, Петрович. Повымерла деревенька, а кто помоложе в город перебрались. По большому счету Ивана Петровича все устраивало. И то, что магазин приезжает раз в 2 недели, и что кругом ни одной живой души, и что телефон ловит только в одном месте, у колодца. Да только после последнего случая засобирался Петрович обратно в город. Шутка ли, жуткие видения у себя в доме наблюдать. Но давайте обо всем по порядку. Жил Иван Петрович спокойно и размеренно. По утрам жарил яичницу-глазунью и неспешно завтракал, потом шел проверял скотину. Под скотиной подразумевалось 5 куриц, кошка Васька да кролик Тимошка. Потом, если погода хорошая, отправлялся рыбачить. В местном озерке водился отменный карась, желтобрюхий да крупный. После обеда на огороде работа, а ближе к вечеру можно и телевизор посмотреть. Больше всего Иван Петрович любил программы про теории заговора. В тот злополучный вечер старик спокойно заварил себе чай и уже собирался включить телевизор, как вдруг раздался еле слышный стук в окошко. Мужчина даже сначала подумал, что послышалось, но стук повторился. «Кто там еще?» — громко спросил, чтобы незваный гость наверняка услышал. «У вас чая не найдется? Соседи угостите?» — раздался незнакомый женский голос. Удивился Иван Петрович. Обычно Маруська к нему носа не показывает, да и не мог ее дед отпустить, на ночь глядя по деревне шататься. Хоть девчонка и не маленькая уже, 10 с небольшим годов, да только нехорошо по темноте гулять. Можно и страху какого-нибудь натерпеться. Федор Афанасьевич говорил, что с пеленок внучку воспитывает, а как да почему, это уж мужчина не уточнял. С другой стороны, чего в деревне бояться? Чай не город. Найдется? Заходи, мил человек, ответил старик на стук. Гостем оказалась незнакомая молодая женщина, одетая на городской манер. Сразу видно, что не из местных. Иван Петрович даже удивился, откуда в их глуши взяться новым людям. Тут и старые 2 раза в месяц видятся, да и то, когда магазин приезжает. А женщина за дверью словно мысли прочитала и едва через порог перешагнула, сразу представилась. «Меня Светлана зовут, дочка я Федора Афанасьевича. В гости из города приехала вот, дочку свою повидать. А у отца, как назло, чай кончился. Я вот и к вам сразу. Угостите?» «Ну, угощу, конечно», — улыбнулся, поглаживая усы Иван Петрович, оценив по ходу ладную фигурку Федоровой дочки. «Это он тут как бобыль один живет. А на свете вон какие красотки бывают. Спасибо вам большое. А вы тут давно?» «Давно я не приезжала, все некогда. Можно я у вас тут посижу? А то ведь настоящий ливень снаружи». Иван Петрович удивленно покосился в окно. По подоконнику и правда стучали крупные капли летнего дождя. Странно все это. 5 минут назад небо было ясным и без единой тучки. Честно говоря, мужчине ужасно хотелось посмотреть телевизор. Но не выгонять же гостю. В чае у него нашлась вазочка с засохшим вареньем и почти каменные пряники. Не обессудьте, гостей не ждал. Немного смущаясь, Иван Петрович достал из ящика чайные кружки. «Да бросьте», — спокойно улыбнулась Светлана. После первой кружки чая пошла вторая. Ливень все не заканчивался и, казалось, расходился еще больше. За окном шумел ураганный ветер, и отправлять в такую погоду женщину на другой край деревни было совсем жалко. Да и не хотелось, честно говоря. Уж больно словоохотливой она оказалась, и непринужденная беседа лилась сама собой. «А может, у вас, Иван, чего и покрепче найдется?» Смущенно пряча глаза, спросила Светлана. «Для согрева, так сказать. Неужто такую женщину никто и не греет?» Неудачно пошутил Иван Петрович, мысленно коря себя за длинный язык. А ведь гостья была и вправду чудо как хороша. Длинные растрепанные волосы обрамляли круглое лицо, а глаза, казалось, были бездонными и завораживающими. Он никогда раньше не видел таких глаз, желтые и почти кошачьи. Светлана расхохоталась, а Иван Петрович окончательно растаял. Красивая такая вся, еще и выпить сама предлагает. Что еще мужику надо?
После рюмочки другой разговор пошел еще более откровенный. Светлана уже вовсю называла Ивана Петровича дядей Ваней. Ему казалось, что он знаком с этой Светланой 1000 лет. А чего эту дочку свою ты в город не заберешь? Худо ей тут с дедом, развлечений поди никаких. В том городе нет пока места для Марусеньки. Да и потом, лучше все же ей тут с дедом. Придет еще время. На этих словах у Ивана Петровича зашумело в голове и резко потемнело в глазах. Видать, напиток крепкий оказался и не слишком качественным. Прилягу я, Светлан, давление, видать, пошаливает. Не молод я уже, падая на стоявшую прямо в кухне тахту, пробурчал мужчина. Может, на погоду реакция такая. Может, и на погоду. Пожала плечами гости. Да только ты, дядь Вань, завтра рыбачить не ходи. Среда плохой день, вот четверг хороший. А то, мало ли, вдруг и у воды прихватит. Дела тут еще у тебя не закончены. Посмотрим, дорогая, откликнулся мужчина. Внезапно резко захотелось спать, глаза намертво слиплись, будто их просто зашили. Иван Петрович силился сесть на постели, да только все было тщетно. Посопротивлявшись еще немного, он повалился головой на подушку и уснул. Когда мужчина открыл глаза, солнце уже вовсю освещало кухню. На столе стояли 2 кружки и 2 серебряные рюмочки. Светланы же нигде не было. Да и не мудрено ведь. Хозяин спать завалился, что делать гости в таком случае? Взяла и ушла сквозь непогоду обратно домой. Кряхтя суставами, Иван Петрович сел на тахте. Голова шумела, словно он вчера изволил выкушать не пару рюмок, а сразу пару бутылок беленькой. Держась за стену, мужчина выдвинулся на улицу. После вчерашней непогоды он переживал, как бы крыша у сарая не слетела. А то, может быть, даже и деревья повырывало. К удивлению Ивана Петровича, во дворе все было в порядке. Но не только это вызвало удивление, там не было даже обычных луж. Всегда ведь даже после небольшого дождя грязь до лужи. А тут все сухо, будто и не было никакой ночной бури. Вот таки да, только и пробормотал мужчина. Дальше было еще удивительнее. Куры внезапно нанесли в 2 раза больше яиц, чем обычно. Раньше такого никогда не бывало. У Петровича же не выходило из головы вчерашнее гостье. И почему же Федор Афанасьевич никогда не рассказывал про дочь? Наверное, не ладят между собой. Тьфу ты, старая моя голова. Выругался Иван Петрович про себя. Чай ведь я так и не дал ей вчера. Ушла ни с чем, получается. Хорош хозяин, ничего не скажешь. Немного поразмыслив, мужчина решил сходить на другой край деревни. Отнести чай да извиниться, что уснул так быстро. Он и сам от себя не ожидал такого фортеля. Магазин приедет только завтра, негоже соседям без чая сидеть. Дверь у Федора Афанасьевича была, как обычно, приоткрыта. Петрович постучал для порядка об лавку и заглянул в избу. «Есть кто живой? Я чаю вам принес, а то Светлане забыл отдать вчера». Из горницы выглянул бледный, словно свежевыбеленная стена, хозяин дома. Иван Петрович сразу решил, что тому тоже не здоровится из-за погоды. «Какого такого чаю? Какая Светлана?» Неприветливо отозвался Федор Афанасьевич. Пришла очередь удивляться Ивану Петровичу. Неужели тому так плохо, что про дочь родную позабыл? Ну вот вчера Светлана, дочка твоя, ко мне пришла. Чаю взаймы просила для тебя. Магазин ведь завтра только будет. Медленно, как неповоротливый медведь, Федор Афанасьевич вышел из комнаты и, не говоря ни слова, прошел мимо гостя. Подойдя к кухонному столу, он поднял старую клеенку и достал из-под нее пожелтевшую от времени выцветшую фотографию. «Эта женщина у тебя была?» Трясущимися руками хозяин сунул Ивану Петровичу фотокарточку. С нее улыбалась вчерашняя гостья. «Ну она, конечно. И чего ты мне ее показываешь?» Ничего не понимая, развел руками старик. Да померла Светка. 10-й год как утонула в нашем озере. Со вздохом сев на табурет, ответил Федор Афанасьевич. «Ты думаешь, почему у нас в деревне народу не осталось? Так Светка никак успокоиться не может, каждую свою годовщину по гостям ходит. Страшно людям стало от такого. А вот ко мне никак не приходит, не больно мы с ней общались. Четверг, кстати, вчера был, магазин приезжал. Ты просто все проспал.